Ребят, всем доброе утро. Сегодня мы с вами повторяем тему революции 17-го года и Первая мировая война. Делать мы это будем с помощью небольшой игры. Основана она на игре Elias, которую вы знаете, либо Elias, как ее называют. Основные правила игры. На доске, если у вас слово на карточке, вы должны обязательно в той же самой форме его назвать, когда угадываете. Да? Угадывает может вся команда, объясняет один. Дальше. Нельзя использовать в объяснении однокоренные слова или части этого слова. Ни в коем случае. Да? То есть самолет не объясняем, что это летающая какая-то машина. Следующий момент. Иностранные языки мы здесь не используем. На английском можно. На английском в самый раз и используете. Ну а если знаете какой-нибудь язык датский, то на здоровье, главное, чтобы его знали другие. Во время хода одной команды, да, другие команды не теряют бдительности, смотрят, там, совершают ли ошибки, ну, то есть, например, нарушают правила, показывают что-то, рисуют буквы, да, какие-нибудь, это вот буква А. И последнее, если попадается вам труднообъяснимое слово, конечно, вы просто откладываете и объясняете дальше. Да? На все про все у вас будет 2 минуты. 2 минуты. Правила ясны? Да. Ясны. Вот и отлично. Что? Все? Готово? Время выбираем. Поехали. 2 слова. Это было создано во времена, когда Николай II отказался от престола. Это было в культурный, другое. Животное, которое король. А теперь это 2 слова. Олег Морский? Да. Тот, кто отрекся. Социалисты вроде, которые... Тот, кто позорил Николая II. Распутин. То, что мы проходим, наша главная тема, то, что революция. Нет, то, что приходило в мир. За что мы боролись? Нет. Бронируете на вас. Фонтанелла и Баско? Да. То, что, например, митинги только да, в честь месяца с активисты. То, на что мы получаем ответ, и те, кто трудится на заводах. Рабочий вопрос. Те, кто... Время! Какой ужас! Я не знал, что там так страшно. Вот. Итак, сколько у вас карточек? Столько. Я что-то одно упустил. Вот. Вот. Давай, быстро. Петроградский совет, стачка, рабочий вопрос, октябристы, Первая мировая война, Лев Троцкий, Николай II, Боспор и Дарданеллы, кадеты, Распутин. Ага. Ну все. Вот все, да? Давайте. Кто у вас, Никит? Никит готов? Да, Поехали. Сложный пакет попался. страшная битва очень во Первую мировую войну. Прямо... Да. Столица Петербург. Петроград. Правильно. Социалисты, которые... Большуки. Да. Такое же большое поражение на какой-то реке, возможно. То, на что мы отвечаем. Вопрос?
правильно, плюс... Земельный, национальный. Да. Тот самый, который вернулся в апреле из Финляндии. Был Тройственный Антанта. союз, Антанта. один из... То есть был июньский, был... Июльский. Кризис? Июльский кризис. Мятеж вот это, да? Нет. Был Апрельский. июньский. Да. Апрельский кризис. Дальше. Был также какой еще? Июльский. Да. Тоже социалисты. Кадеты. Эсеры, кадеты, СС. кадеты, эсеры. Только они какие? Левый. Да. Право? Да. Правая. Влево? Когда у нас есть ладно, был документ, который... Декларация. Ну, который... который. Да. Все, время. Время. Итак, Никит, какой последний я не услышал слово? Приказ номер 1. О, приказ номер 1. Отлично. Ты что, они кажется, истории писал? Ну что, вообще на последней секунде вы затащили приказ номер 1, а теперь наша задача будет, мы же все-таки с вами медиакласс, да? И мы с вами очень хорошо умеем писать репортажи, большие, маленькие. Вот давайте сейчас ваша команда по вашим ответам, да, которые у вас есть, небольшой репортажик напишет, план примерный репортажа вот такой. То есть можете сами добавлять, чего хотите.